Если пройти через этот лес, то можно выйти в другой район, который называется Гроув Парк или Чинбрук. Ну. Можно удариться. Это же горка. Горка. Все, я себе положил портал, чтобы сюда пройти. Все. Все, я портал сюда положил. Даже комарик летает. Есть у меня одна идея. Вот в лесу такой стульчик вытесали из пня. Я бегу, бегу. Бегу.
Туда, направо. Направо? Да. А другу к домику? К домику. Они... Но это мы гости. Где ты? Вот такой вот домик гномика. Здесь вытесали из ствола дерева с дверцей, с окошками, с крышей, с табличкой.